Запасатись електричними генераторами, як і рукавичками, треба заздалегідь. Принаймні, з такими приладами вам не будуть страшні навіть тривалі відключення електрики. Однак не так просто піти і придбати генератор, адже треба знати, що саме купувати. Саме важливіший параметр при виборі генератора це його мощність. Ісходя з ваших потребностей, нужно визначитися з мощності генератора. Це виражається в кіловаттах. И бывает, как правило, от 500 ватт, и там как бы более-более. и более. В среднем для дома достаточной мощности около 5 киловатт, чтобы работали все жизненно важные электроприборы. Розрахувати потужность дуже просто. При выборе мощности генератора нужно а, посчитать все приборы, все мощности всех приборов, которые вы планируете запитывать, и сделать запасик а, Процентів 20 мощності. Тим самим ви збільшите срок служби вашого генератора і економію топлива. Старой момент нужно определитися, яке напряження вам потрібно. 220 або 380 вольт. Аби задовольнити потреби побутової електромережі. Обирайте перший варіант. Важливим нюансом є і тип палива, на якому працюватиме генератор. Ані, як правило, або бензинове. Бывают дизельные и газовые, то есть от жиженного газа или от пропана магистрального. Лучше всего, как показала практика опыт продаж для наших зим, как если генератор будет стоять на улице, как правило, в резервных случаях такое бывает. Проблем меньше всего при запуске – это бензин. Вот. Другое дело, если будет специальное предназначено помещение для генератора, можно использовать дизель. Это будет экономнее. А что до цены такого агрегата, сколько может коштувати генератор для побутовых потреб и что впливає на вартость? Ну, на нашем рынке, как правило, ценовая категория идет от 1500 гривен и может быть достигать там около 80 тысяч гривен в зависимости э, на цену в основном влияет это мощность самого устройства самого генератора которая как правило от 500 ватт и там до 50 киловатт может быть потом это другой момент исполнения либо же это открытое исполнение как в данном случае либо же в защитном шумоизоляционном корпусе в таком случае также э, оборудована ли она стартером или имеет только ручной запуск От страна з это Китай, либо же это европейская сборка. І ще один момент: купуючи генератор, подбайте одразу ж і про паливо для нього, аби на випадок негоди ви були повністю озброєні. Готуйтесь до зими вчасно.